Так, ребята, купил машину, блин. Этот хозяин говорит, этот чуть-чуть стучит, говорит, мотор. Но, говорит, заводится все. Думали, может, с головкой там попрогорало, там что там. Ну и не туда. И что-то двигатель решили прокрутить, он не крутится. А в чем суть? Ничего не смущает. Один цилиндр, второй цилиндр, третий цилиндр и четвертый внизу. Вот этот, скорее всего, оторвало. Он стучал и достучался. Его так и не погнуло, да, ничего. Ну там, скорее всего, внизу поразбито все. Вот так вот весело. 3 поршня вверху. Привет. Так что так, сейчас я выйду, сейчас. Может, он так и должен быть? Да, 3 сразу работает, да, 3 поршня. 3 к 1, короче. А, 3 сразу работает и 1 потом дорабатывает, да? Ну, я такого давно не видел. Интересно, что ж там внизу будет, а? Пополомало, наверное, все, что можно. Ну, надо будет снимать, короче, движку, снимать коленвал, смотреть. И тогда будет видно, насколько попали. Так что вот так вот чуть-чуть стучал, говорит, мотор, чуть-чуть так иногда так постукивал. Вот так вот, 3 поршня вместе. Ноу-хау. Поближе. Может, заклинило. Три поршня ходят. Ну, да. А, один сюда на пиво поставить бокал или стопарик, и он поднимется, он туда заработает. 100%, я тебе говорю. Так что вот так вот. Ноу-хау. Оторвало. Да. Могут люди ездить до Талова. Что ж там в поддоне сейчас валяется, интересно. Блок побило, нет, не знаю. Ну, короче, весело. Сейчас будем разбирать.